Дорогая, я вышел сегодня из дому поздно вечером подышать свежим воздухом, веющим с океана. Закат догорал в партере китайским веером, и туча клубилась, как крышка концертного фортепиано. Четверть века назад ты питала пристрастие к люля и к финикам, рисовала тушью в блокноте, немножко пела, развлекалась со мной. Но потом сошлась с инженером-химиком и, судя по письмам, чудовищно поглупела. Теперь тебя видят в церквях, в провинции и в метрополии, на панихидах по общим друзьям, идущих теперь сплошную чередой. И я рад, что на свете есть расстояние более немыслимое, чем между тобой и мною. Не пойми меня дурно, с твоим голосом, телом, именем ничего уже больше не связано. Никто их не уничтожил, но забыть одну жизнь человеку нужно как минимум еще одна жизнь. И я эту долю прожил. Повезло и тебе. Где еще, кроме разве что фотографии, ты прибудешь всегда без морщин, молода, весела, глумлива. Ибо время, столкнувшись с памятью, узнает о своем бесправии. Я курю в темноте и вдыхаю гнилье отлива.